Всем привет! Ты на канале Лепка ОК, и сегодня я буду лепить Дрель Вумен из Страшного Скибидиста. Дрель Вумен или Бурильщица. Она союзник Альянса и относится к группе бурильщиков. Это герои из мультивселенной Скибиди. У каждого из них разные типы голов. У Дрель Вумен это бур. Она одета в белую рубашку и брюки с подтяжками. У нее есть 4 дрели, прикрепленные к ее спине, образующие механические когтеподобные манипуляторы, которыми героиня может поднимать тяжелые предметы и бросать их в сторону скибидиста. Это дает ей возможность атаковать противника предметами, имеющие большой вес, и тем самым повышается урон ее врагу. На левой и правой руке у нее закреплены 2 дрели, которыми она может стрелять, по крайней мере это было замечено в серии 16 от Дом студии. Первая пушка на правой руке способна стрелять гвоздями. Гвозди, выпущенные из этой пушки, способны проникать в цель и через некоторое время взрываться. Способности второй пушки, к сожалению, пока еще неизвестны. Хочешь попасть в видео? Тогда ставь лайк и посчитай, сколько новогодних коробок появится в этом ролике, а я выберу первые 10 правильных ответов.
Страшный Скибиди Туалет из мультивселенной. Это монстр с металлическими когтями и реактивным ранцем, который устроил охоту на оператора в переулке. Этот туалет обладает интересным набором новых способностей, а также стал самым жутким скибидистом из мультивселенной. Криповый скибидист может стрелять из своих 2 ракетных установок, прикрепленных к его бортам. А еще многие заметили, что этот монстр был не выдуман, а взят из игры The Mortuary Assistant. В ней игрок становится начинающим патологоанатомом и отправляется в морг для бальзамирования нескольких мертвецов. Сюжет игры таков, что однажды поздней ночью главного героя, то есть вас, вызывают на работу, чтобы заняться бальзамированием, так как смерть не соблюдает дневные часы и может настигнуть кого угодно в любое время суток. Однако есть что-то странное и жуткое в этих телах. Но вдруг раздается звонок, и на другом конце звонит гробовщик, и слухи верны. И теперь вы не можете просто уйти. В игре предстоит пройти немало преград и столкнуться со смертельной опасностью.
Какая Дрель Вумен и Страшный Скибидист у меня получились? Напиши в комментарии, кто понравился больше всего. А еще не забудь поставить лайк под этим видео и подписаться на мой канал.